И всем привет, вы на канале Кремень 31. Сегодня мы с вами будем играть в третью главу Метели с Юджином. Собственно, открываем дверь, смотрим все капканы, которые у нас находятся. Здесь этот, ну да ладно. Так, в общем, здесь пройти без шума никак нельзя. Да, я уже вернусь. Заперто на ключ. Отлично. И на этот? Понятно. Так, погоди-ка, что... Нет, он идет туда? Блять. Ну, лишь бы он не заметил. Ну, это... А, ну, он ничего не заметит. Что-то здесь не так. Все, давай, уходи, давай. Так, он ушел. Так. Ключик у нас. Решетка привинчена болтами, окей. Отсюда, значит. Ну да. Тут капкан тоже есть один. Так, это мы были здесь. Там что-то висит. А, там ключ как раз висел. Отсюда. Так. Отсутствует ручка. Так. Не знаю, какой вопрос. Просто гениально. Так. Я где-то видел такой лайфхак с этой головой. То, что можно посмотреть через щель. Что за число? 42 либо 47. Ну-ка. Окей. И сейчас мы с вами пойдем смотреть. Да, 47 и 2. 472. Обходим капкан. Это отсюда. Кусачки. Не знаю, зачем пока что. Так, кусачки надо вспомнить. Я же смотрел про... Так, смотрите. Либо можно сделать так, либо убрать метлой. Нет. Все, убираем метлу. А ну заткнись. Так. Блин, он и туда идет проверять. Угу, вроде все на месте. Я всегда все на месте. Так, он ушел. Так, ну и смотрите. Этим гаечным ключом мы с вами откручиваем здесь болтики и получаем смазку. Потом идем сюда. Смазкой мы с вами смазываем вот эту вот фигню, потому что она была не смазана, и мы ее не могли. Кстати, это клетка из первой главы. Да. Ну ладно.
Ключ. От чего, интересно? Есть один факт от чего. Так, ну, в общем, я думаю, все, кто играл в эту игру, знают то, что если открыть вон ту дверь, то будет звонок, поэтому мы с вами не будем это делать. Для начала, ну там же будет, да, там должно быть кое-что. А это отсюда было? Вот, видите? Ключ был вставлен. Ладно, тут больше нифига нет. Так, ну постой, для чего этот ключ? От шкафчика! Для топора 100%. Давай, давай. Все, он ушел. Так. Все, он 100% ушел. Итак, мы получили от этого каятку. Мне показалось, там капкан. Берем топор. И топор, очевидно, для того, чтобы разъебашить дверь. Так, нифига, что ли? Ладно, пойдемте. Твою мать! Ладно, он все равно... Я все равно не успел. Я топор забыл вставить! Долбоёб! Ой, дебил! Все, мне 100% капсда. Что-то здесь не так. 100%. Я ключ вытащил. Что? Почему ты такой слепошара? Короче, он слепой. Очень. Реально очень слепой. Он не заметил топор. Его не вернул. Понятно. Ну ладно, так сказать. Так, ну постой, а что там? Ключ-ручка, ура, она нам очень нужна. Смотрите, для чего. Ура! Неужели я не забыл его закрыть? Так. Отличное место, чтобы спрятаться. Отличное место, чтобы спрятаться. Ручка ящика. Мы с вами очень хорошо продвигаемся. Ой, еще один капкан. Бля, я чуть не наступил. Так, это не сюда. Ручка от ящика. От ящика. Это сюда. Сидел у берега один рыбак, как вдруг стянулись тучи в небе, погас огонь костра, из-за дождя исчезли звезды, остался месяц и грустный взгляд рыбака. Знаете, что это? Сидел. Ну-ка. Тучи. Тучи в небе? Нет, такого нет. Так, смотрите. Костер, звезды, месяц, взгляд. Костер, звезды, месяц, взгляд.
И чё? Ну или так. Костер, звезды, месяц, взгляд. Чё, я не пойму. Почему ты его топором не можешь? Это типа... Тянулись тучи в небе, погас огонь. Огонь. Звезды, месяц, рыбак. Ну или давайте наоборот. Не понимаю, что за фигня.